реформа ⁇ это как велосипед. Нельзя останавливаться, сразу потеряешь темп, подкатишься назад или э, упадешь. Поэтому мы сегодня говорим о следующем этапе, следующем шаге в реформировании, в изменении бывшей постсоветской милиции в национальную полицию. Поэтому мы здесь сегодня с Хотей для того, чтобы э, презентовать следующий шаг, который мы э, сегодня идем. Сегодня мы э, объявляем о начале э, конкурсного набора конкурсного отбора э, в новые участковые полицейские офицеры. Институция новых полицейских э, участковых будет сформирована и переосмыслена заново от той, которая сейчас у нас э, реально существует, вписываться в систему э, общего правопорядка. И э, сегодня мы начнем с того, что пойдем в Киевской области. Также мы сегодня говорим о начале набора и начале очень серьезной реформы, о начале следствия, что является самым сложным сектором в реформе и что является очень не коротким путем. Мы объявляем сегодня наборы в Киевской области. Почему начинаем с Киевской области? Почему? Потому что Киевская область впервые прошла аттестацию. Вы, наверное, уже информированы так и семь от остальных областей, ну это Хмельницкий, Ровно и так далее, и так далее. И по двум направлениям мы объявляем набор. Первое – это участковые. Мы неоднократно уже говорили, что полиция переходит на абсолютно новый принцип. Это полиция community policing, полиция за общество. Это очень важное направление. Так что мы думаем, что новые участковые, новые люди, новая кровь, которая придет в национальную полицию Украины, которые точно будут сориентированы на общества, общество, они абсолютно займут новое место в нашей структуре. Что это значит? Это значит, что в Киевской области и будет презентация, где вы можете посмотреть, как люди могут открыть анкету и внести свои данные туда. В Киевской области мы наберем 250 участковых. Это значит, что они пройдут серьезный этап отбора. Вы, наверное, уже помните, что когда мы отбирали патрульных полицейских, мы создали абсолютно новый принцип отбора прозрачную и систему, которая важна для реформирования. Это было первое, это было тестирование, когда мы внедрили абсолютно новые аналитические тесты. Второе, это была медицинская комиссия, физическая проверка и вот потом уже а, собеседование. Так что тот же самый принцип мы уже копируем здесь да, для, для отбора участковых. Это очень важно. И еще хочу сказать одно, что, а, конечно, в нашу систему могут прийти все. Так и люди, которые с опытом, которые работали э, еще э, как бы несколько лет тому назад в правоохранительной структуре, так и люди, которые только что закончили или несколько лет тому назад высшее учебное заведение, и сейчас их интересуют перемены в стране. Так что новые участковые, новые люди, которые придут в систему, я думаю, что это будет тоже важным шагом не только в реформировании криминального блока, но и... Ответ на вопрос. Полиция работает для общества. Могу сказать о том, что после завершения нашей работы по следователям, по, по участковым, у нас по всей стране ориентировочно будет 9100 новых участковых полицейских офицеров, которые составят такой корпус, уже в заново подготовленный, который будет нам вписываться в формат новой полиции. И мы не ждали официального набора, мы прямо сейчас начали работать с теми офицерами, которые прошли аттестацию. Так. У нас был опять проект Суббески. Мы презентовали наш проект, новый проект. Это переподготовка а участковых э, инспекторов, которые уже сейчас работают в областях, где уже аттестация прошла. Я хочу обратить ваше внимание. Мы уже сказали, но еще как бы э, нужно это подчеркнуть, что это абсолютно новые тренинги, это абсолютно новые курсы, когда каждый участковый, который прошел переаттестацию, они уже как бы принимают и у них будут еще другие навыки. Какие эти навыки? Это говорю, это сервис, это общение и это самое главное это коммуникационная форма с людьми это очень важно мы сейчас закончили почти переподготовку 150 участковых в Киеве и начали переподготовку в Одессе и хочу сказать всем и нашим сотрудникам и те которые интересуются как бы реформами что все участковые которые остались в национальную полицию и прошли переаттестацию. Все до одного они пройдут переподготовку, потому что это очень важно. Мы предполагаем законодательную инициативу, которую сейчас внесем в парламент, предварительно согласовывая уже с парламентариями, о том, чтобы э, у нас была квалификация криминального проступка. Угу. То есть это незначительное правонарушение, которое, э, по которому не нужно заводить тома уголовного дела и передавать их там вплоть до главного следственного управления, а незначительный проступок, Украл ли курицу или э, какая-то бытовая ссора, которую не нужно поднимать на уровень дело. там назначать следителя, который может завершить и расследовать универсальный э, полицейский. Такая одна из функций будет. Вторая функция взаимодействия с патрулем, с группами быстрого реагирования и так дальше. Когда эта вся картина сложится из кубиков, вы тогда увидите целостную систему безопасности и работы. Мы предполагаем минимальный уровень для универсального полицейского участкового 6 тысяч гривен. И по всей стране полицейский, который пройдет переподготовку или пройдет, и пройдет конкурсный отбор, будет получать 6 тысяч гривен стартовый. Дальше будет смотреться уже там выслуга, там какая то звание и так дальше. И когда мы говорим о следователях, речь идет о минимальной зарплате в 10 тысяч гривен. И мы считаем, что, наверное, эти цифры по нынешнему уровню зарплат по всей стране выглядят достаточно уверенно, но, к сожалению, реальности таковы, что следователь должен получать очень застойную зарплату.